Идеей создания коллекции под названием «Восточный ветер» послужил просмотр зарубежного сериала «Баба-Льхара». Сериал рассказывает о ежедневных событиях и семейных драмах в районе Дамаска, Сирия, в межвоенный период под правлением Франции. При просмотре этого сериала я обратила внимание на повседневную мужскую одежду, которая представляла из себя простоту, красоту и комфорт. Палитра сочетает в себе нейтральные оттенки, цвета и насыщенные акценты. К нейтральным цветам можно отнести базовые цвета. Это белый – цвет чистоты, черный – цвет загадки и бежевый – это цвет песков. К насыщенным акцентам можно отнести такие цвета, как бордовый – цвет любви и эмоций, синий и бирюзовый – цвет живительных вод. И последний цвет – это золотой, обозначает изобилие. И в совокупности появилась мысль воссоздать одежду того времени, но уже с современной ноткой и с подходящими аксессуарами ручной работы из кожи, так, чтобы данные получившиеся луки могли носить как мужчины, так и женщины.